Аллилуйя! Можете еще славу дать? Иисус Господь! Аминь! Слава Богу! Действительно, служители этой церкви, они дарят праздник. Аминь. Я вышел представить и передать микрофон пастору этой церкви, центральной церкви, пастору Суджин Ли. Я хотел, чтобы вы под бурные аплодисменты пригласили ее. Она является председателем пастыров Центральной церкви в Корее, в Сеуле. Также она является дочерью старшего пастора доктора Джейр Рок Ли. Пусть Бог вас благословит. Мы любим вас. Спасибо. 할렐루야. 할렐루야! 이렇게 아버지 하나님을 찬양하고 주님의 이름을 높여드리는 집회에 함께하게 돼서 참으로 감사를 드립니다. Я получила такое духовное удовольствие, чтобы вместе с вами сегодня мы вместе прославим нашего Господа Отца. Аминь! 저는 우크라이나 키예프에 처음 방문합니다. Я первый раз приехала на Украину. 이곳에서도 하나님을 이렇게 뜨겁게 찬양하고 사랑하는 분들을 만나게 돼서 너무나 행복합니다. Я очень счастлива, потому что я встретила прекрасных людей, которые со мной также, что любите Бога Отца. 언어, 민족, 인종이 달라도 우리는 하나님 안에 주님 안에 하나입니다. Хотя мы разные раса, разный народ, разные языки мы говорим, но мы единодушно, да? Мы любим Господа Бога, поэтому мы вместе едиными, да? Аминь. 아멘. 앞서서 찬양과 연주로 영광 돌려주신 찬양팀과 연주팀에 감사를 드립니다. Так, сначала хочу я поблагодарить за группу прославления, за ваши прекрасные прославления. 네. 또 우리 한국 공연팀에게도 감사를 드립니다. Еще особенно еще благодарю за эту группу прославления из Кореи. 네. 네. 저분들은 세계를 누비면서 찬양으로 춤으로 하나님께 영광 돌리는 분들입니다. Это наша группа, танцевальная группа прославления. Они ездят по всему миру и прославляют Бога Отца. 어렸을 때 주님을 만나고 그리고 하나님을 주님을 뜨겁게 사랑하는 마음으로 젊음을 다 하나님께 주님께 바치면서 찬양으로 무용으로 영광 돌리고 있죠. То они с детства уже ходили в церковь, они уверовали, потом они своей жизни полностью отдали Богу и только прославляли Бога Отца. Они объединились, сделали такую прекрасную группу. 그래서 하나님이 능력을 주셔서 어느 나라를 가든 그 나라의 춤이나 찬양을 잘 익힙니다. Знаете, что Господь дал им такой талант, что они, где они побывают, они готовят на местном языке. На Украине, на русском и на украинском, да? 뭐 아프리카에 가면 아프리카인처럼 춤을 추고요. В Африках они готовят на африканском языке и так танцуют, как африканские. 또 이스라엘에 가면 유대인들처럼 춤을 추고요. Если они были в Израиле, они поют на иврите, и они танцуют, как на европейские. 네. Да? 뭐 인도에 가서도 파키스탄에 가서도 일본에 가서도 각 나라에 가면 그 나라의 언어와 춤으로 함께 성도님들과 하나님께 영광을 돌립니다. Где угодно, даже в Индии, Пакистане, они готовят такие на местном языке, в таком стиле. То, что они долгое время потратили, они пожертвовали свое время готовить и прославлять Бога Отца таким образом. 원래는 무용을 전공한 사람들은 아닙니다. Они вообще, они не как специалистам по танцам. 그런데 자기의 모든 시간을 다 무용을 연습하고 준비하고 기도하는 이런 삶으로 살아가고 있으니 저렇게 세계적인 팀으로 하나님께서 축복해 주셨습니다. Это Господь положил их в сердце, что они служат Богу,
И они, хотя они не были специалистами по танцам, да, но они очень усердно занимались танцами. И получилось, что стало таким прекрасным танцевальной группой. 우리의 삶에도 할 수 없는 것, 우리가 하나님을 뜨겁게 사랑하고 힘써 기도하고 노력하면 하나님은 어느 곳에서든 뛰어나게 축복해 주실 줄 믿습니다. Также, что если у вас есть желание как-нибудь служить Богу, если такое желание, вы так усердно стараетесь, Господь вам дает талант и силу, и вы можете этого делать. 네, 또 이 집회를 준비해 주시기 위해 수고해 주신 우리 목사님과 또한 일꾼들께도 감사를 드립니다. И еще очень так я поблагодарю еще пастора Станислав и еще другие все команды, которые прекрасно приготовили эту конференцию. 네, 하나님의 나라 교단 위에 크신 축복이 함께 하실 줄 믿습니다. Пусть Господь благослови все церкви Царства Бога на Украине. Аминь. 네. 여러분 앞서서 권능 비디오를 보셨습니다. Перед тем мы посмотрели видеоролик «Сила Бога». Да? 코 암으로 시작해서 온몸에 암이 전이됐습니다. Есть один мужчина, у него была рак в носе сначала, потом метастазы, все тело. 병원에서는 3개월밖에 살지 못한다고 했습니다. И врачи сказали, у вас осталось только 3 месяца. 그런데 하나님의 종 앞에 나왔습니다. И он покаялся и пришел к верному пастору своему. 하나님을 믿지 않은 걸 철저히 회개하고 Он очень искренне покаялся в том, что раньше он не уверовал в Бога. 하나님만이 저를 살리실 수 있습니다. 간절한 마음으로 И 겸비해졌습니다. таким сердцем он пришел к Богу. Только Господь, Ты мог исцелить меня. 그리고 하나님의 종의 기도를 И 받았습니다. потом он подошел к пастору и получил от него молитву. 한 번 받았을 때는 코의 암이 줄어들었습니다. В первой молитве у него рак в носе стало меньше. 두 번째, 세 번째 받고는 온몸에 퍼진 암까지 다 깨끗하게 И второй, 사라졌습니다. третий раз он получил молитву, 3 раза, да? И потом все раки в его теле полностью исчезли. 그게 바로 의사가 증명하는 엑스레이 사진에 나와 있죠. Вы посмотрели это видео, да? Даже вот это есть доказательства, да? Там, где МРТ, есть видео. Там до молитвы, после молитвы. Все уже доказано, что он получил полное исцеление. 피부병으로 온몸에 이제 부스러기가 나고 간지러워서 긁으면 피가 나고 번지는 이런 아토피나 피부병으로 고생했던 아이들, 젊은이들 화면을 통해 보셨습니다. Вы посмотрели такие случаи, которые люди страдают от атопических дерматитов, да? Они очень сильно страдают, эти вещи, сильно зудятся. 한국에서는 이런 아토피 피부병이 굉장히 심각한 문제로 대두되고 있습니다. У нас в Корее очень серьезная проблема, именно такие кожаные заболевания из-за экологической проблемы. 제가 이 우크라이나에서는 되게 뜻깊게 봤던 게 숲이나 나무가 참 많았어요. Я приехала сегодня сюда утром и в Киев, и по городу чуть-чуть мы проехали, то мы видим, что очень много зелени, много лес даже здесь очень много. 근데 정책적으로 그렇게 하고 계시다고요. И 정책적으로. это было очень хорошо, мне очень понравилось. 그런데 한국은 빠른 그 경제 발달과 산업 발달에서 나무나 자연을 많이 훼손하고 그리고 또 건물들이 새로 이렇게 지어지면서 그 속에서 이제 신종병인 아토피가 많이 Но у 발전했어요. нас в Корее очень быстро развита там, экономика и так далее. Города много построили здания, и поэтому внутри города мало у нас зелени. Из-за этого возникла такая проблема, что люди страдают от кожаных заболеваний. 태어난 아기부터 또 청소년 또 청소년에서 치료를 못 받으면 장년 어른이 돼서까지 계속 가져가야 될 병입니다. И есть такой атопический дерматит, даже с детства, и молодые люди, они, многие корейцы, страдают. 의학이 발달해도 고치지 못하는 고질병과 같습니다. Даже у нас в Корее, да, очень развитая наука медицины, но все равно люди страдают. 그런데 하나님의 종 앞에 나와 겸비 기도를 받습니다. Но видели, посмотрели такое видео, что люди по вере пришли к пастору получить молитву. 그럴 때 가려움증이 사라지고요.
И так получили исцеление, 진물이 그치고요. и все, гноя ушли. 환부가 정상으로 이제 딱지가 있고 정상적인 새살로 И 돋아납니다. корости восстановились, и за короткое время они получили полное исцеление. 화상을 입은 것처럼 보기에 흉측했던 피부들이 이제 깨끗한 피부로 바뀌죠. И вы посмотрели, такие кожи, как даже ужасно видно, да? И стали уже чистые, да? Нормальные кожи. 하나님의 권능으로 이렇게 치료하시는 것입니다. Это через только сила Бога, через силу Бога. 여러분 화상 아까 첫 장면에 보셨죠? Вы посмотрели, есть такие ожоги, да, серьезные. 중년 여자분이 얼굴에 화상을 입었습니다. Если пожилая женщина, у нее попалось такое, да, получилось такой последний такой уровень, такой ожогов. 뜨거운 기름이 튀어 올라서 이제 얼굴에 거의 도포되다시피 Видите, 했죠. очень 200 такой градусов, такое масло попалось попалось на ее лицо. 이게 그 뜨거운 기름이 눈에 들어갔는지 눈도 뜰 수 없었고 굉장히 고통스러운 И 처음엔 даже это 상황이었습니다. масло попалось на ее глаза даже. Она не могла даже открывать глаза. 근데 이재롱 목사님이 녹음해 놓으신 환자 기도를 받고 통증이 사라지고 И так, что они сразу же получили молитву, записанную, да, за больных людей. 얼굴에 상처 없이 깨끗하게 И 치료받으시고 сразу 오셨죠. прошло боли, потом через некоторое время так получила полное исцеление. 병원에 가서 치료했다면 상처가 남을 수밖에 Если 없습니다. бы она лечила в больнице, может быть, у нее была очень страшные какой-то следы. 그런데 아버지 하나님은 놀라운 권능의 하나님이신지라 흔적도 상처도 남기지 않고 깨끗하게 전보다 더 좋은 피부로 Но 바꿔주셨어요. наш Господь, Он великий, сильный, и Он исцелил ее полностью. И даже ее кожа стала намного красивее и лучше, чем раньше. 여러분 지금 보신 것은요 하나님의 크고 놀라운 권능의 아주 일부분 시간 관계상 조금만 보여드렸습니다. Да, у нас во всем мире наши служения, там происходят такие чудеса знамения очень много, но мы только подобрали только несколько вещей, сделали такое видео. 제가 섬기고 있는 한국 만민중앙교회는요 지금 보여드린 일들이 거의 항상 일어나는 이런 축복의 사건들입니다. И наша центральная церковь Манмин в Корее, такие чудеса знамения Божьи почти каждый день у нас происходят. 안경을 낀 분들의 시력이 좋아지고요. И у кого есть плохие зрения, стали лучше. 어떤 경우는 완전히 실명되어서 빛도 들어오지 않는 눈이 회복되어져서 이제 보이는 눈이 되고요. Даже если люди полностью потеряли зрение, стали слепыми, и 들리지- они начали уже видеть, 들리지 않던 귀가 들리고요. и глухие начали слышать. 속에 각종 암이 치료됩니다. И многие разные раки получили исцеление полностью. 의학으로 과학으로 아니 될 것도 하나님은 하십니다. То медицины не могут, медицине там ничего не могут помогать, но сила, Бог, Господь все может делать. 그 하나님의 역사는 지금도 나타나고 있죠. И таким образом Божье дело, деяние Господа Бога, деяние Духа Святого, не только вчера, и сегодня также происходит, также действует, да? Аминь. 이 시간에도 그런 하나님의 놀라운 권능이 나타날 줄 믿습니다. Мы верим и вместе с вами, что именно сегодня в этой конференции Господь действует, дает нам такое благословение и исцеление. 하지만 이 자리에 그냥 앉아 있거나 또 제 기도를 그냥 받았다고 해서 치료되는 거 아닙니다. Это просто вы сидите здесь и получать молитву. Это не то, не все могут получать исцеление. 말씀을 잘 들으셔야 합니다. Вы должны сначала надо внимательно послушать проповеди. 이 말씀 중에는 내게 왜 질병이 왔는지, 내게 왜 물질의 어려움이 왔는지, 내게 왜 시험할 문제가 왔는지를 답해 줍니다. В этой проповеди вы можете найти ответы, почему у вас проблема, почему у вас болезни. 말씀을 잘 듣고 내가 말씀대로 살지 못한 것을 철저히 회개하고 기도를 받을 때 어떤 문제를 할지라도 다 해결될 수 있습니다. То, что вы послушали внимательно слово, и вы поняли, откуда у меня проблема, откуда у меня болезни, откуда у меня недуги, то потом вы искренне покаетесь перед Богом в том, что вы раньше не так жили, и потом вы по вере, верою принимаете молитву, и Господь сегодня действует, исцеляет вас. 오늘 말씀의 제목은 빛 가운데 행할 때의 축복입니다. Сегодня тема проповеди есть такое: благословение тех, кто ходит во свете. 우리가 이 세상을 살아가면서 필요한 것들이 참 많습니다. Мы живем на этой земле, нам много чего есть, нам нуждается.
부유함의 축복도 좋고요. Нам нужно богатство, 건강의 축복, 자녀의 축복, 가정의 화평. нужно благословение и семьи, и здоровье, и так далее. 머리 되는 복 등 세상을 살면서 필요한 축복들이 참으로 많지요. То, когда мы живем на этой земле, нам нужно разные благословения. 그러나 이런 복을 다 누렸다 해도 내세에 천국까지 못하면 그 사람은 복이 있다 할 수 없습니다. Если человек все получил, все благословения на этой земле, но если человек не попался в Царство Небесное, 그러니 он не получил настоящее благословение. 그러니 진정한 복은 믿음을 소유하여 구원받음은 물론 이 땅에서도 하나님께서 주시는 축복을 마음껏 받아 누리는 사람이죠. Поэтому для нас самое важное наше благословение, то мы получаем благословение не только на этой земле, и мы должны еще попасть в Царство Небесное, жить там вечно. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 했습니다. От Иоанна, глава 1, стих 12. А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власти быть чадами Божьими. 하나님은 천지 만물의 주인이십니다. Наш Господь, Он хозяин, Он господин всего мира. 천국을 만드신 분이고 지옥을 만드신 분이죠. Он сотворил мир, и Он сделал даже Царство Небесное и ад. 그 하나님으로 인해 우리는 또 주님으로 인해 천국에 들어갈 수 있습니다. И так что по вере Его мы можем попасть в Царство Небесное. 그리고 그 하나님은 천지 만물을 지으신 그 창조주이신 것처럼 우리에게 넘치는 축복을 주실 수 있습니다. И Он, всемогущий, великий наш Бог, Он может нам давать благословение. 자, 오늘 말씀을 통해 어떻게 하면 하나님께로부터 이런 축복을 받을 수 있는지 깨닫는 시간이 되시길 바랍니다. Я желаю вам, чтобы через эту проповедь вы все глубоко поняли, как мы можем получить настоящее истинное благословение от Господа. 여러분에게 응답과 축복을 주시는 분은 아버지 하나님이라 말씀드렸습니다. То, что настоящее истинное благословение только Господь Бог может давать нам. 따라서 우리가 응답과 축복을 받으려면 하나님을 만나야 합니다. Чтобы получать такое благословение, мы сначала должны встретить живого Бога Отца. 그럼 어떻게 하나님을 만날 수 있을까요? Извините, пожалуйста, здесь очень какой-то шум идет с монитора. Ага. Как мы можем тогда встретить живого Бога? 자, 요한일서 1장 5절부터 7절에 그 답이 나와 있습니다. Ответ написан в Библии, первое послание Иоанна, глава 1, стих с 5 по 7. 이 말씀을 토대로 하나님을 만나는 방법과 하나님으로부터 축복을 받는 법을 살펴보겠습니다. Давайте посмотрим, как мы можем встретить Бога и где есть наш Бог. 요한일서 1장 5절에 하나님은 빛이시라 그에게는 어둠이 조금도 없으시니라 했습니다. Итак, написано, Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. 따라서 빛이신 하나님을 만나기 위해서는 우리도 빛 가운데 나가야 합니다. То есть Бог есть свет, то есть Он во свете. Если вы хотите встретить Его, вы должны идти к свету. 자, 그러면 영적으로 빛이란 무엇이며 그와 반대인 어둠은 무엇일까요? Тогда что такое в духовном смысле, что такое свет и что такое тьма? 자, 먼저 어둠에 대해 살펴본 후 빛에 대해 설명하겠습니다. Давайте сначала рассмотрим, что такое в духовном смысле, да, что такое тьма. 어둠이란 일반적으로 빛이 없는 깜깜한 상태를 말합니다. Но обычно мы знаем, что тьма, это значит отсутствие света. 그런데 영적인 어둠은 죄에 속한 모든 것을 의미합니다. В духовном смысле тьма, это означает все вещи, которые принадлежат греху. 곧 진리이신 하나님과 반대되는 비진리, 불의, 불법, 악이 다 어둠이지요. Все грехи, зло, нечестивые, неправды, которые против Бога, это все, мы говорим, что это есть тьма. 성경에 보면 하나님께서 하지 말라고 하신 말씀들이 나옵니다. И в Библии написано то, что нам нельзя делать. 도적질하지 말라, Не украсть,
살인하지 말라. не убивать других, 간음하지 말라. не прелюбодействуй, 시기 질투하지 말라. не зависть, 우상 숭배하지 말라. не служить идолам, 거짓말하지 말라. не обманывать, 미워하지 말라. и не ненавидеть. 자, 이렇게 하지 말라는 것을 하는 사람은 영적으로 어둠 가운데 있는 것입니다. То есть те, которые Господь сказал, что нельзя делать, если вы этого делаете, значит вы где? 또. Во тьме. 하나님 말씀에 버리라 말씀하십니다. Еще в Библии написано, что-то надо искоренять, что-то бросать. 악은 모든 모양이라도 버리라. Надо от всякого зла надо искоренять. 미움을 버리라. Ненависти, 사심, 욕심, 탐심을 버리라. жадности, алчности. 자, 이렇게 버리라 하신 것들도 어둠에 해당하기에 하나님께서는 그것들을 버리라고 하시는 것이죠. То, что написано бросать, искоренять, это тоже принадлежит где? В тьме. 자, 그러면 영적인 빛은 무엇일까요? Тогда что такое свет тогда? 어둠, 곧 비진리, 죄와 반대되는 진리, 선입니다. Все вещи, которые противоположны тьме, это есть свет духовный, да? 성경에서 하라, 지키라 하신 말씀들이 바로 빛에 해당하는 것이죠. Допустим, в Библии написано, что мы должны делать, что мы должны соблюдать. 서로 사랑하라, Любить друг друга, 용서하라, прощать других, 기도하라, молиться, 안식일을 지키라, соблюдать День Господень 십계명을 지키라, и соблюдать 10 заповедей, 서원을 지키라. соблюдать свою обет перед Богом. 이처럼 선과 의, 진실과 사랑 자체가 영적인 빛입니다. То есть наши благости, доброта, все принадлежит духовному свету. 그러니까 성경에서 하나님께서 하라, 지키라 하신 이와 같은 것들이 빛에 해당하는 것이죠. То есть все в Библии написано, что делать, что соблюдать. Это все во свете. 그리고 이 말씀을 행하고 지키는 사람이 바로 빛 가운데 행하는 사람입니다. То есть кто соблюдает, кто это поступает по этому Слову Божьему, значит, этот человек ходит во свете. 또한 하지 말라 하는 것을 하지 않고 버리라는 것을 버리는 것도 빛 가운데 행하는 И 것입니다. человек старается искоренять, человек старается не делать то, что Господь сказал, нельзя делать. Тоже человек это ходит во свете. 하나님은 빛이시니까 내가 빛 가운데 거할 때에 하나님을 만날 수 있습니다. Еще раз я скажу, Бог где? Во свете. Если вы хотите встретить Бога, вы должны идти к свету. 내가 빛 가운데 거할 때 하나님의 지킴과 보호하심을 받을 수 있습니다. Если вы во свете, Господь может охранять вас. 그런데 내가 어둠의 일들을 행하면 빛 가운데 사는 것이 아니에요. Но если вы еще во тьме, то Господь не может охранять вас. 자, 우리가 맨날 낮에만 다닌다고 이게 빛 가운데 거하는 겁니까? Если вы только днем ходите, это не то значит, что вы во свете. 집에 불을 환하게 켜놓고 있어야 빛 가운데 거하는 겁니까? Если дома вы все, лампочки все уже включены, 그건 то 육적인 это не 의미. то значит ходить во 그건 свете. 육적인 의미예요, 육적인 Это 의미. есть не то значение духовном. 영적으로 빛 가운데 거하는 건 하나님의 말씀대로 순종하는 거예요. В духовном смысле ходить во свете – это соблюдать, поступать по Слову Божьему 죄를 버리고 и бросать грехи, 악을 행치 않고 не делать зла. 선을 사랑을 지켜 행할 때에 내가 빛 가운데 거하는 것입니다. То вы стараетесь таким образом жить. Это есть, что вы ходите во свете. 자, 그렇다면 여러분은 영적인 빛과 어둠 중 과연 어디에 더 많이 속해 있습니까? Когда вы подумаете, в вашей жизни вы сколько процентов во тьме, сколько процентов во свете. 자, 미워하는 것 빛입니까 어둠입니까? Если у вас есть ненависть, это тьма или свет? Тьма. 욕하는 것, Ругать. Тьма. 싸우고 다투는 것, И ссориться с кем-то. 시기 질투하는 것, Есть зависть или ненависть. Тьма. 안식일을 어기는 것, Если вы не ходите в церковь в День Господень, 기도하지 않는 것, если вы не молитесь, 어둠, тьма. 네, 불평 원망하는 것, Если вы роптали или критиковали и так далее. 내 삶에 여전히 그렇게 살고 있으면
나는 어둠 가운데 사는 사람이에요. Подумайте, если в вашей жизни, пока вы имеете такие вещи, значит, пока у вас есть тьма, то есть вы еще во тьме есть столько процентов. 그러니까 어떤 사람은 하나님의 말씀을 반만 지켜 행하는 사람도 있어요. Есть человек 50% во свете и 50% во тьме. 그러니까 50%는 지켜 행하지 않아요. То есть 50% ему трудно соблюдать заповеди. 그럼 다시 말해 나는 50%는 빛 가운데 있고 50%는 어둠 가운데 있는 거예요. Такой человек, одна нога 50% во свете, другая 50% во тьме. 그런데 우리 아버지 하나님은 어둠이 조금도 없는 단 1%의 어둠도 없으신 100% 온전한 빛이십니다. Но в Библии здесь написано как? Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы, он только во свете 100%. 그리고 하나님의 자녀들도 이처럼 100%빛 가운데 행하기를 원하십니다. И Господь хочет, чтобы мы все были таким образом 100% во свете. 자, 왜냐하면 Почему? 어둠이 조금이라도 있으면 어둠의 주관자는 그것을 빌미로 시험과 환란을 가져다 주기 때문입니다. Потому что если у вас хоть немножечко есть тьме, да, тогда кто управляет тьмой? Сатана-дьявол. Сатана-дьявол начал искушать вас. 여기서 어둠의 주관자는 원수마귀 사단이죠. Потому что сатана-дьявол это имеет власти тьмы. 자, 여러분이 하나님을 믿는다 해도 어둠 가운데 살면 원수마귀 사단의 조정을 받습니다. Хотя вы верующий Бога, но если вы еще живете во тьме, то сатана-дьявол искушает вас. 자, 우리 원수마귀 사단 너무 싫어요. Мы не любим, который, да, он когда, да, мы любим, что он что-то делает. 절대 Да, 친할 수 없어요. да, действительно так. 절대 나를 주관하면 안 돼요. Я не хочу, что он что-то делает для меня в моей жизни. 그런데 내가 어둠 가운데 거하면 원수마귀 사단이 나를 주관해요. Но запомните, если вы еще во тьме, сатана-дьявол продолжает искушать вас. 로마서 6장 16절에 너희 자신을 종으로 들여 누구에게 순종하든지 그 순종하는 받는 자의 종이 된다 말씀하십니다. Это четко написано в Библии. К Римлянам, глава 6, стих 16. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушание к праведности? 자, 미움 어둠이라고 분명하셨어요. Я уже сказала, да, это ненависти, это во тьме. 자, 어둠의 주관자가 누구라고요? Кто управляет тьмой? Сатана-дьявол. 자, 그럼 내가 미워하면 누구에게 속한 거예요? Если я кого-то ненавижу, куда я принадлежу? 원수마귀 사단에게. Да, сатана-дьявол. 자, 이게 영적인 원리예요. Это есть духовный принцип. Так написано в Библии. 그러니까 많은 크리스천들이 하나님을 믿고 주님을 사랑한다고 고백합니다. Многие верующие люди говорят, я люблю Бога. 근데 실상 내 삶에 여전히 미워하고 싸우고 다투고 욕하고 원수마귀 사단의 일을 하고 있어요. Но они продолжают любить сатану-дьявола, потому что они еще живут во тьме. Они делают грехи. 그러니 자꾸만 원수마귀 사단이 넌 내 친구야, 내 밥이야 이렇게 하는 거예요. И сатана-дьявол говорит, ты пока мой друг, хорошо, что ты здесь. 나는 싫은데. Вообще этот человек верующий, но я не хочу. 근데 내가 원수마귀 사단의 일을 하니까 자꾸만 내 옆에 와서 나를 간섭해요. Но вы еще продолжаете этого делать. Сатана-дьявол любит вас. 하나님을 믿노라 하면서 어둠 가운데 행하는 사람은 하나님과 사귈 수 없습니다. Человек, который говорит, я люблю Бога, но еще он продолжает ходить во тьме, он не может любить Бога. 하나님 말씀이에요. Это есть Слово Бога. 요한일서 1장 6절에 Первое послание Иоанна, глава 1, стих 6. 만일 우리가 하나님과 사귐이 있다 하고 어둠 가운데 행하면 거짓말을 하고 진리를 행치 아니함이라 말씀하십니다. Если мы говорим, что имеем общение с Богом, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. 내가 어둠 가운데 행하면 하나님과 사귐이 있다라고 하는 게 거짓말이래요. То есть, если вы ходите во тьме и говорите, что я люблю Бога, это что? Это ложь, это обман. Так написано в Библии. 이거 너무 심각한 일입니다, Это 여러분. очень серьезно. 내가 아무리 하나님 앞에 기도한다 하고 하나님 앞에 응답받고자 한다 할지라도 내 삶에서는 어둠 가운데 살면
원수마귀 사단에게 속해 있는 Вы 거예요. молитесь, просили Бога, что Господь дай мне. Но если вы еще выходите во тьме, Господь не может вам давать ответа. 자, 여기서 하나님과 사귐이 있다 하는 것에 대해 살펴보겠습니다. Давайте сейчас посмотрим, что такое тогда общение с Богом. 여러분, 사귐이라는 것은 일방적인 것이 아닙니다. Знаете, если общение одностороннее, это не получается. 단지 내 편에서 상대를 안다고 해서 그것을 사귄다라고 하지 않아요. Если вы любите кого-то, вы не можете сказать, что у меня есть общение с ним. 사귐이 있는 사이라면 서로 알아야죠, 서로. Если общение, значит, что вы знаете его, и он тоже должен знать вас. 또 Тогда есть общение. 서로를 믿고 대화할 수 있어야 합니다. И надо еще дальше, глубже. Вы можете рассказывать о себе еще глубоко. 자. Тогда можете иметь это настоящее истинное общение, да? 예를 들어 여러분은 우크라이나의 대통령을 아시죠? Вы знаете, что кто сейчас президент Украины, да? 네. 자, Да или нет? Да. 네. 그런데 여러분이 대통령을 안다고 해서 대통령과 사귐이 있다고 할 수 있나요? И вы его хорошо знаете, да? Кто он? Но вы можете сказать, что у меня есть общение с ним? 물론 여러분 중에는 대통령에 대해 많은 것을 아는 분도 있을 것입니다. Может быть, среди вас кто из вас прекрасно знает о нем? 그러나 여러분이 대통령을 잘 안다 해도 대통령이 여러분을 모르면 서로 사귐이 있다 할 수 없죠. Если вы прекрасно знаете о нем, но если он вас не знает, значит, не можем говорить, что у вас есть общение с ним. 또 설령 사귐이 있다 해도 사귐의 정도가 다 다른 것을 И 봅니다. есть общение, но есть уровень общения тоже по-разному. 그저 서로 얼굴만 아는 사이도 있습니다. Бывают случаи, только по лицу знают, тоже есть такое общение, да? 서로 안부를 물어보는 사이도 있고요. Есть только приветствуют, такое общение. 더 나아가 내 비밀이라도 나눌 수 있는 깊은 사귐의 관계도 있습니다. Есть такое общение очень глубокое. Даже вы можете раскрывать свои секреты. 아브라함과 하나님의 관계가 그리하셨죠. Есть такое было отношение между Авраамом и Богом. 창세기 18장 17절에 여호와께서 가라사대 나의 하려는 것을 아브라함에게 숨기겠느냐 하시며 앞일에 되어질 것도 미리 알려주셨습니다. Бытие 18:17 написано так. Я и сказал Господь, утаю ли я от Авраама, что хочу делать. 자, 이렇게 우리가 사람을 안다고 해도 사귐의 정도가 다릅니다. И таким образом мы знаем кого-то, но общение, уровень общения по-разному. 내가 일방적으로 상대를 안다고 해서 서로 사귐이 있다라고 말할 수 없어요. Только односторонно вы хорошо его знаете, это не то значит, что у вас есть общение с этим человеком. 하나님과 우리의 관계도 마찬가지입니다. Точно так же общение, отношения с Богом, точно так же. 난 하나님을 사랑한다고 하고 하나님을 안다고 고백해요. Вы 믿는다고. признаете, я люблю Бога, я прекрасно знаю Его. 근데 하나님은 나를 별로 사랑하지 않으시면 Но если Господь вас не так хорошо знает, 왜요? почему? 어둠 가운데 거하면 Потому что вы еще где? 마음껏 во 사랑해 тьме. 주고 싶으셔도 그럴 수가 없어요. Господь хочет вам давать что-то больше, но если во тьме вы, и Он не может этого делать. 내가 원수마귀 사단에게 속해 있으면 하나님께서 내게 응답과 축복을 주시고 싶어도 그리할 수가 없어요. Потому что еще вы во тьме, значит, что есть еще принадлежит сатану дьяволу. 자, То, что 여러- Господь не может еще давать вам. 여러분과 하나님과의 관계의 사귐의 깊이는 어떠하십니까? Какое у вас общение, какое у вас отношение с Богом? 어떤 성도는 어려운 문제가 생기니 밤새 철야하며 응답받기를 구하지만 Если у 응답이 오지 않습니다. Если у вас какая-то возникла какая-то серьезная проблема, вы целую ночь молились, но не было ответа. 하나님이 듣지 않으시죠. Бог не давал вам ответа. 하나님과의 관계가 좋지 않아요. Может быть, Он не имеет хорошие отношения с Богом. 자, 그런데 어떤 성도는 구하는 것마다 척척 응답받아 간증합니다. Но есть такой человек, который он просит Бога, сразу получил ответ от Бога. 하나님과 가까운 친밀한 사귐의 관계이지요. У него, по-моему, очень тесное, да, близкое отношение с Богом. 자, 그런데 이 관계성은 하나님께서 누구든 예뻐서 더 많이 사귀고 알고 축복해 주시고 저 사람은 내가 아우 싫어 그래서 난 저 사람과 사귐을 안 갖겠어 하는 것이 아니에요. Может быть, Господь кого-то очень любит, поэтому все дает. Кому-то не любит, поэтому его не дает. Господь так делает, да? Не, никогда. 내가 선택한 거예요. То, что вы выбрали это, вы сами набрали это.
내가 얼마나 하나님의 말씀대로 순종하고 빛 가운데 살았느냐. 이것이 여러분들 하나님과의 사귐의 관계의 깊이입니다. Насколько вы ходите во свете, насколько вы соблюдаете заповеди Божьи, настолько Господь любит вас, дает вам ответы. 자, 여러분이 정령 하나님과 사귐이 있다면 그 증거들이 분명 나타나야 합니다. Если у вас есть хорошие отношения с Богом, в вашей жизни будут свидетельства. 요한일서 5장 18절에 하나님께로서 난 자마다 범죄치 아니하는 줄을 우리가 아노라. 하나님께로서 나신 자가 저를 지키심에 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라 했습니다. Есть прекрасное слово из Библии. Первое послание Иоанна, глава 5, стих 18. Мы знаем, что всякий, рожденный от Бога, не грешит, но рожденный от Бога хранит себя, и лукавый не прикасается к нему. 하나님과 사귐이 있는 사람은 빛 가운데 행하니 당연히 범죄하지 И 않습니다. такой человек, любит Бога, он ходит во свете, и поэтому лукавый не может прикасаться к нему. 이런 사람은 하나님께서 지켜주시니 악한 자가 만지지도 못하죠. И такой человек Господь охраняет, сатана дьявол не может искушать такого 그러므로 человека. 사고, 질병, 재앙이 임할 수 И 없습니다. поэтому у него не бывает такой проблемы, не бывает болезней. 또한 하나님께서는 성경에 이미 많은 축복의 약속을 하셨습니다. Еще Господь обещал много благословений, слова написано в Библии. 신명기 28장에 하나님의 말씀을 듣고 모든 명령을 지켜 행하면 들어와도 복을 받고 나가도 복을 받는다 하셨습니다. И Второзаконие, глава 28, написано, что когда вы соблюдаете заповеди Божьи, Господь при выходе, при входе любой ситуации дает вам 또한 благословение. 서금에서도 복을 받고 들에서도 복을 받고 И благословение на поле, в городе, 몸의 소생과 토지의 소산과 짐승의 새끼와 우양의 새끼가 복을 받을 것이며 광주리와 떡반죽 그릇도 복을 받는다 했습니다. благословен будет плод чрева вашего, и плод земли вашей, и плод скота вашей, плод вашей, ну все так, да, благословения будут житницы ваши и дальше. 꾸어질지언정 꾸지 않는다 하셨어요. И Господь так дает благословение вам. 머리 되고 꼬리 되지 않는 복을 주신다 했습니다. И вы будете головой, а не хвостом. 요한 3서 2절에는 사랑하는 자여 내 영혼이 잘됨 같이 내가 범사에 잘되고 강건하기를 내가 강구하노라 하셨습니다. Еще написано третье послание Иоанна, 1 и 1:2. Возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. 이처럼 우리 아버지 하나님께서는 자녀들에게 좋은 것만 주길 원하세요. Таким образом, наш Господь есть большая любовь. Он хочет давать нам хороших. 하지만 내가 어둠 가운데 거하면 이러한 축복을 받을 수 없는 것이죠. Но если еще вы во тьме, Господь пока не может вам давать такое благословение. 여러분 성경의 예언의 말씀들, 축복의 말씀은요. 하나님의 응답 안 해주시는데 그냥 기록한 거 아니에요. И так много в Библии написано, что мы должны делать, тогда Господь нам дает благословение. 하나님의 Так 약속은 написано. 그대로 신실히 И 이루어집니다. по Слову Божьему Господь 100% Он выполняет. 그러나 항상 단서가 있어요. И Он всегда нам дает условия, что мы должны делать, тогда Он нам дает. 신명기 28장의 축복도 모든 말씀을 지켜 행할 때에 임하는 축복인 거고요. И Библия здесь то же самое. Второзаконие, глава 28, тоже написано, когда вы соблюдаете заповеди Божьи, и тогда то-то, благословение. 또 하나님의 사랑과 축복도 우리가 빛 가운데 거하는 사람에게만 임하는 축복입니다. Если это благословение, которые ходят во свете. 그러므로 정령 어둠을 다 벗어버리고 더욱 빛 가운데 행하는 여러분이 되시기 바랍니다. Поэтому прошу вас, вы старайтесь искоренять эти тьмы, старайтесь ходить во свете. 사랑하는 성도 여러분, 그러면 우리가 빛 가운데 행할 때 축복이 임하는 영적인 원리는 무엇일까요? Давайте тогда рассмотрим, какой духовный принцип, что мы получим, когда мы ходим во свете, получим благословение. 한 가지 비유를 들어 설명하겠습니다. Приведу такой один пример. 지금 이곳은 조명이 켜 있어서 빛이 있기 때문에 어둡지 않습니다. Здесь в этом зале есть лампочки, да, есть свет, поэтому светло, да, не темно. 그런데 만약 조명을 모두 껐다고 생각해 보십시오. Если, допустим, что мы все выключили,
그러면 이내 어둠이 찾아올 것입니다. тогда будет темно полностью. 자, 이와 같이 여러분에게 영적인 빛이 없으면 어둠이 찾아오게 됩니다. То же самое, если у вас нет духовной светы, то приходит к вам что? Тьма. 즉, 여러분의 마음에 진리인 하나님의 말씀이 없으면 원수마귀 사단이 다가오지요. То есть, если в вашем сердце нет слова истины, то сатана, дьявол, начал искушать вас. 그리고 여러분이 죄를 짓도록 미혹합니다. И он искушает, что вы согрешили. 또 시험 환란을 가져다 줍니다. И приносит вам какие-то проблемы, 질병을 가져다 줍니다. болезни 문제를 가져다 줍니다. и всякие проблемы, недуги. 자, 그런데 어두운 곳에 다시 전등을 켭니다. Если еще там темно, да, включите свет. 그러면 바로 어둠은 사라집니다. И мгновенно тьма уходит. 빛이 임하니 어둠은 물러가는 것입니다. Потому что свет пришел, и тьма ушла. 이와 마찬가지로 여러분의 마음 안에 빛이 들어오면 어둠은 물러가게 됩니다. Точно так же, если приходит свет в ваше сердце, из вашего сердца ушла тьма. 아무리 짙은 어둠이라 해도 빛이 있으면 물러갈 수밖에 없지요. Хотя была густая тьма, но если туда приходит свет, тьма автоматически уходит. 어둠은 결코 빛을 이길 수 없습니다. Потому что тьма никогда не будет побежден. 원수마귀 스ветом. 사단은 결코 하나님을 이길 수 없습니다. То есть сатана дьявол никогда не может побеждать. 따라서 여러분이 빛 가운데 거하면 어둠의 권세가 결코 여러분을 주관할 수 없습니다. И поэтому, если вы стараетесь ходить во свете, сатана дьявол не может прикасаться к вам. 비록 예전에는 어둠에 있었을지라도 지금부터 빛 가운데 거하십시오. И поэтому, хотя пока в вашей жизни есть тьма, но вы стараетесь еще сильнее ходить во свете. 그러면 여러분이 어둠에 있을 때 찾아왔던 질병과 가난, 갖가지 문제들이 떠납니다. Тогда из вашей жизни трудности или болезни или какие-то проблемы уходят от вас. 그리고 축복의 길이 열리며 빛이신 하나님으로부터 응답이 옵니다. Это есть путь к благословению. То Господь дает вам благословение. 제가 태어나기 전 저의 가족은 하나님을 믿지 않던 가정이었습니다. До того, как я родилась на этой земле, то моя семья, да, мой отец, моя семья они были атеистами. 저의 아버지이신 이재롱 목사님도 하나님을 믿지 않으셨습니다. Мой отец, он старший пастор нашей церкви, да, доктор Зерокли, он тоже был атеистом. 도리어 어머니는 불교를 섬기셨기 때문에 그냥 그것을 보고 성장하셨죠. Даже его мама, она была буддистская. 자, 그렇게 성인이 되고 결혼을 하셨습니다. Итак, он стал уже взрослым, он поженился. 이제 신혼의 단꿈에 빠져서 미래를 계획하는 한창 즐겁고 행복한 У него 시간이었습니다. был такой, как медовый такой сезон, что у него будущее все хорошо, видение большое, что будет будущее все хорошо. Так он подумал. 그러던 중 술을 너무 많이 드신 게 계기로 인해서 위장병이 생겼습니다. Но в то время он много усердно работал и много выпил. Пил алкоголь слишком много, у него появилось повреждение желудка. 아주 심한 위장병을 시작으로 온몸에 병이 들기 시작했습니다. Из-за этого начинается болезнь, да? Из-за проблема с желудком, и потом уже началась разные болезни у него. 20대 중반의 청년의 때입니다. Ему было только 20-годный, такой молодой человек в то время. 자, 병은 점점 심해집니다. Его болезнь стала еще хуже и хуже, сильнее. 병원을 찾아 치료해 보려고 애썼죠. И он ходил в больницу и принимал разные методы, чтобы лечить. 좋다는 약은 다 구해 먹어봅니다. Искал хорошие лекарства, он все принимал. 병원도 좋다고 하는데 좋은 의사 선생님이 있다고 하는 데를 찾아다닙니다. Где есть хорошие врачи, он туда ездил, чтобы лечил полностью. 그러나 병든 몸은 낫지 않았습니다. Но все равно у него, его тело, его жизнь стало еще хуже. 점점 질병은 심해졌죠. Становится еще хуже, болезнь еще стала сильнее. 그리고 그 날들이 약 7년이 흘러갑니다. Таким образом, прошло у него 7 лет, он страдал, 7 лет.
그동안에 저희 위에 언니 둘이 태어났고요. то у меня есть две старшие сестры. 병원비 약값을 대느냐 집에 이제 경제적으로는 심히 어려워졌습니다. Чтобы что-то он пробовал что-то лечить, он потратил столько денег, он стал уже бедным человеком. 처음에는 부모 형제에게 도움을 받았지만 그게 뭐 하루 이틀이지 7년이 되니까 이제는 싫어하죠. Его братья и сестры сначала они помогали ему лечить, и потом столько они тоже помогали, и потом люди уже не помогали ему было так тяжело. 젊은 아내는 남편을 살려보기 위해서 가게 가서 일도 하고 무슨 뭐 장사도 해봅니다. И муж такой больной, его жена уже начала работать, работать, чтобы зарабатывать деньги. 그 약값을 댈 수 없었어요. Все равно они даже не могли даже зарабатывать, что его лекарства. 그러니 점점 부채는 이제 늘어나는 거죠. И поэтому долги стали намного, стало больше и больше такие долги. 그렇게 7년의 시간이 흘렀고 30대 초반이 됩니다. И прошло 7 лет, ему стало уже где-то больше 30 лет. 결국은 이제 죽는 날만 기다려야 돼요. Его жизнь стала таким образом безнадежная. Он только ожидал смерти. 사랑하는 아내 두 딸을 두고 먼저 이제 죽음을 기다리는 상황입니다. И у него есть жена и семья, но у него ничего не получилось, осталась только смерть. 어떤 소망도 없었습니다. Нет никакой надежды, 낫는다는 가능성도 없었습니다. нет никакой возможности и как восстановить здоровье. 그러던 중 가족의 유일하게 하나님을 영접하고 주님을 믿었던 둘째 누님이 집에 찾아오셨습니다. Однажды его старшая сестра, в то время только она была верующая в его семье, и она пришла к нему. 그리고는 치료의 사역이 나타나는 교회로 데리고 가셨어요. И она то из деревни пришла в Сеул и попросила его, что привести меня вместе идти в церковь. 뭐 가고 싶은 것은 아니었지만 누님의 부탁이 있었기 때문에 따라가셨죠. Он был атеистом, он, конечно, сначала не хотел, но старшая сестра, она так захотела, так попросила его, что он вынужден согласен, они вместе пошли в церковь. 그 당시 상황은 양 귀는 들리지 않았습니다. В то время у него такое состояние, у него столько гной там в ушах. 고막이 터져서 잘 들리지 않았어요. Проблема была как это, перепонки, да, и он не мог слышать даже. 뭐 심한 위장병으로 밥 한 고기 제대로 먹지 못합니다. Была серьезная такая язва, желудки, проблемы. Он даже не мог принимать твердые пищи. 고기는 아예 먹질 못하죠. Вообще мясо вообще ни в коем случае. 그리고 몸은 알코올 중독으로 술을 마시지 않으면 이제 하루하루를 살 수가 없으니 И 알코올 он 중독 стал алкоголистом. Если он не принимал алкоголь, он не мог жить. 그리고 온몸의 관절은 심한 관절염으로 항상 부어 И 있습니다. всякие колено, все было артритом. 목에는 혹들이 이렇게 튀어나와 И 있고요. миомы 구슬같이. даже вот здесь, шея, да, внутри. 그리고 그 젊은 나이에도 관절염이 너무 심하니까 지팡이를 짚고 걸어야 И 했습니다. у него столько серьезный артрит, хотя он молодой, он без костыля, он не мог ходить. 그렇게 지팡이를 짚고 누님을 따라 교회를 Но 방문했죠. он еле-еле с костылом и вместе со сестрой они пришли в церковь. 성전에 들어가 보니까 이렇게 의자에 앉아 있는 게 아니라 바닥에 무릎을 꿇고 앉아 있는 겁니다. Эта церковь была в то время, они сидели не на этого стуле, да, была там на полу, а люди на коленях сидели. 관절염으로 무릎은 꿇을 수 없어요. У меня артрит, я не могу на коленях быть. 하지만 사람들이 그리 하니까 따라서 무릎을 꿇었습니다. Но все люди так, просто он захотел последовать, что тоже он старался как на коленях, да, перед Богом. 그런데 왜 그랬는지 모르지만 등줄기에 땀이 나기 시작하더니 몸에 이렇게 확 열기로 달아올랐고 Вдруг по спине течет пот, и потом он как-то чувствует какой-то жар. 말씀을 듣고 그리고 집회가 끝나서 교회를 나왔습니다. И послушав слово, и потом он после всего пришел домой, 그런데 이제 기적이 나타납니다. и уже у него начинается уже чудеса. 원래는 지팡이를 짚고 걸었었는데 지팡이를 들고 걷고 있는 거예요. Он да, с костылом ходил, но он сейчас без костыла, он уже начал ходить. 근데 바로 확인하지 못했고요.
나중에서 이제 그걸 깨달으신 거죠. Он сначала не понял, что у него, что произошло у него. 양귀는 잘 들리지 않아서 사람들이 가까이에서 말해도 들을 수 없었는데 이제 사람들의 소리가 막 웅성웅성하게 막 들리는 겁니다. У него он не мог слышать правильно, да, и поэтому только громким голосом кто-то говорил, он мог понимать. Если тихий, да, он не мог слышать. 위장병으로 제대로 먹지 못했는데 갑자기 막 식욕이 땡기기 시작합니다. И у него проблема с желудком, он не мог кушать, да, твердое. Но у него какой-то большой аппетит, желание что-то кушать. 아내가 운영하는 음식 가게에 갔죠. И он пришел в ресторан, там, где его жена работает. 그리고서는 밥과 고기를 달라고 이제 И 했습니다. попросил он жену, дай мне мясо. 아내는 고기 먹었다가 큰일 날라고 И 그런다고 его жена сказала, 꺼려하죠. нет, тебе нельзя это кушать. 근데 나 지금 먹으면 다 소화할 수 있을 것 Не, 같다고. я хочу это кушать, мясо сейчас, дай мне. 그 자리에서 밥 한 고기와 고기를 뚝딱 다 먹고 И там в то время он все покушал, мясо и рис, и все кушал. 그런데 뭐 문제가 없었습니다. Никакой проблемы нет. 다음 날이 됐습니다. Следующий день, утром, 보통 아침이 되면 해야 할 일이 있습니다. когда каждый день утром он должен много чего делать. 화장실에 가서 양 귀를 틀어막은 솜을 꺼내야 합니다. Сначала надо в туалете, надо вытащить вот это как называется? Ваты, да, ваты, там, где гной. 심한 중이염으로 고름이 흐르거든요. Потому что у него серьезный ринит, там оттуда много гноя идет. 그것은 이제 사람들에게 피해가 되는 냄새도 나잖아요. Это даже неприятный запах, он это не поэтому он не хочет даже встречать кого-то. 그러니까 성품이 원래 굉장히 깔끔하세요. 그래서 남한테 표시내지 않기 위해서 항상 귀에 솜을 틀어막고 계셔야 됐어요. Чтобы людям неприятно быть, то он всегда это ватой, да, чтобы гной все уходит оттуда. 그걸 아침이 되면 이제 바꿔야죠. Так 깨끗하게. каждое утро он в первую очередь он сделает, что надо убирать этого вату там, где гной. 화장실에 가서 귀에 꼽았던 솜을 뺐습니다. Он пошел в туалет и потом он вытащил вату. 이게 웬일입니까? Что произошло? 솜이 깨끗한 거예요. Чистая вата. Чистая. 고름이 없는 거예요. Нет там гноя, ничего. 그리고 너무 이상하잖아요. 방에 들어왔습니다. Странно ему, потом он пришел в комнату свою, 옷을 벗고 온몸을 살펴보았습니다. он раздевал и потом посмотрел свое тело. 전에는 몸에 피부병이 있었습니다. У него серьезное кожаное заболевание. 관절염으로 아침에 일어나면 관절 이런 무릎이나 뭐 이런 손목, 손가락 관절들이 다 부어 있었어요. И у него каждое утро у него артритами, поэтому всякие колена и везде здесь было все как это опухалось. 근데 피부병도 딱지가 앉아서 깨끗해 있는 거예요. И 딱지가 он 앉아 있는 посмотрел 거예요. на тело, что вот это всякие кожаные проблемы уже не видно. 그리고 부어 있어야 될 팔, 무릎이 정상적인 거예요. И обычно было опухались такие до пальцы, ноги и так далее. Не видно, все нормально. 온몸을 다 샅샅이 살펴보셨습니다. Он все посмотрел, все проверил свое тело. 그리고 생각해 보니 어제 교회를 방문하고 내려오면서 지팡이를 짚지 않았습니다. Он начал задуматься. Вчера я был в 잘 церкви, 들리지 않던 и 귀가 잘 потом я 들립니다. без костыля начал ходить. 위장- Потом мне было хорошо слышно. 위장병으로 먹지 못했는데 어저께 밥 한 그릇에 고기를 먹고도 전혀 문제가 없었어요. И вчера я даже покушал мясо, и мне было все нормально. 온몸에 문제 있었던 것들은 다 샅샅이 살펴봐도 И 깨끗합니다. сейчас я вижу, что у меня тело чистое. 이게 무슨 일이지? Что у меня произошло? 생각해 봅니다. Он задумался. 내게 어떻게 이런 기적이 일어났지? Откуда у меня такое чудо? 그런데 그건 바로 어제 교회를 방문한 다음에 일어난 일입니다. Он понял, что вчера он был в церковь, и потом это все произошло. 바로 보이지 않는 하나님, 그분이 살아계셔서 나를 치료해 주신 Он 것입니다. понял, что живой Бог полностью исцелил его. 할렐루야! Аллилуйя! 그제서야 무릎을 꿇고 손을 들고 하나님은 진정 살아계시군요 하고 외치셨습니다. Он сразу на коленях и поднял руку и кричал, воскликнул: Ты Господь, Ты всемогущий, Ты живой. 그렇게 살아계신 하나님을 만나셨습니다. Таким образом он встретил живого Бога Отца. 그게 지금으로부터 44년 전 일입니다. Это произошло 44 года назад. 그렇게 하나님을 만나시고는 이제 하나님을 더 뜨겁게 알기 원하셨죠. Так он встретил Бога, и он так любит Бога, и он хотел больше узнавать о Боге. 죽을 수밖에 없는 나,
я должен был быть умереть. 부모도 형제도 버렸고 И все отвергали меня, даже мои родители, мои друзья. 그렇게 사랑했던 아내도 이제 내가 괴로움의 대상이었는데 Даже моя жена, даже ей было трудно жить. 그런데 со мной. 하나님은 나를 버리지 않고 만나 Но 주셨어요. только один Господь никогда 아니 не 나를 отвергал. 살려주셨어요. И даже Он исцелил меня полностью, оживил 그러니 меня. 이제 그 하나님을 사랑합니다. И Он начал любить Его. 그러니 그 하나님을 알고 싶은 거예요. И поэтому Он хотел узнавать, кто такой Бог. 그래서 힘써 교회 나가셨고 И Он начал ходить в церковь. 말씀을 들으셨고 Начал слушать 그리고 проповедь. 말씀을 듣다 보니 성경이 하나님이 만드신 책이래요. И он, знаешь, он уже узнал, что это Библия, это Слово Божие. 그 성경에는 하나님의 뜻을 기록해 놓으셨대요. Там написано смысл, то есть проведение Бога. 그러니 열심히 성경을 Он 읽습니다. усердно начал читать 거기에 Библию. 하나님의 뜻이 기록돼 있어요. Там много там написано мысли Бога. 그 하나님의 뜻을 보니까 앞서 말씀드린 대로 하지 말라 버리라는 것이 있어요. И там он понял, что в Библии написано, что не делать и должны делать. 하라 지키라는 것이 있어요. Написано, что надо соблюдать, что-то надо искоренять. 말씀을 읽다 보니까 내 마음에 찔리는 것들이 있어요. И когда он читал Библию, он понял, что вот этой вещи у меня нет. 그러니 기도와 금식으로 죄악을 Он 버려나가기 начал 시작합니다. молиться, он начал поститься, искоренять эти грехи. 하나님의 뜻대로 행하기 위해 힘써 나가셨습니다. Он усердно старался соблюдать заповеди 성경에 Божьи. 기록한 대로 부모, 형제, 자녀, 아내보다 하나님을 첫째로 사랑하셨습니다. И он, в Библии написано, прежде всего надо возлюбить Бога Отца. Он действительно старался любить Бога Отца прежде всего. 그렇게 수년 동안 기도와 금식으로 하나님의 뜻을 쫓아 나아가니 성결을 이루고 하나님의 종으로 불림 받으셨죠. И много лет он таким образом молился и постился. И однажды Господь сказал ему, ты будешь моим рабом, ты будешь пастором. 저는 이재록 목사님이 치료 받으시고 그렇게 태어났습니다. Я родилась после того, как он встретил Бога. 엄마 뱃속에서부터 엄마랑 같이 교회를 다녔어요. Поэтому я даже в животе матери, я уже ходила в церковь. 올해는 42살이 А 됐습니다. мне сейчас, в этом году, мне 42 года. 자, 42살이 되기까지 병원에 한 번 안 가고 약도 한 번 안 먹고 건강하게 살고 있습니다. За эти 42 года я никогда не принимала лекарства, ни разу не ходила на больницу. 아플 때면 이재록 목사님이 죽음 앞에 사람을 만나셨잖아요. Мой отец, он перед смертью, он встретил Бога Отца. Мы видели это. 그러니까 병원에 가는 게 아니고 약 먹는 게 아니고 그 하나님께 치료해 달라고 기도하는 거예요. Если у нас всемогущий Бог, если Он целитель, почему? Зачем нам нужно идти туда, в больницу? 그리고 Надо 하나님- обратиться к Богу. 하나님 말씀대로 순종하여 사니까 아플 일도 뭐 사고 당할 일도 별로 И, 없었고요. конечно, мы соблюдаем заповеди Божьи. Конечно, Он охраняет, и у нас не бывает болезней. 그래서 저뿐만 아니라 뭐 이재록 목사님을 비롯해서 저희 가족 모두는 하나님을 만난 후 지금까지 병원에 한 번 안 가고 약도 한 번 먹지 않고 건강하게 살고 있습니다. И не только я, все мои семья, да, и он, доктор Ли, его жена, и все 3 дочери, мы все наши семья никогда не ходили в больницу, все наши жизни были здоровыми. 근데 그런 일들은 저뿐만이 아니라 하나님 말씀대로 순종하여 빛 가운데 사는 저희 만민의 성도님들이 대다수가 그리합니다. Знаете, не только наша семья, и многие члены нашей церкви, которые тоже стараются ходить во свете и соблюдать заповеди Божьи. Они то же самое. Тоже они не ходили в больницу, всегда здоровые. 지금 공연한 공연팀들도 그렇고요. Все наши члены этого группы прославления, они же такие же. 또 저의 일행들 14명 모두가 1년에 한 번 약 먹고 병원 갈 일 없어요. Вот все, которые пришли сюда, наша команда из Кореи, 14 человек у нас. Спросите у них, что даже целый год они никогда не принимали лекарства, не болели. 그리고 여기에 있는 우리 몰도바 지교회 성도님들이 오셨거든요. Здесь даже присутствуют наши члены церкви 할렐루야. из Молдовы. 네. 저분들이 몰도바에서 12시간 넘게 차를 타고 오셨어요. Они приехали сюда на машине 12 часов. 근데 저분들도 하나님의 말씀대로 순종하여 사니까 아프지도 않고 아프면 기도받고 낫고 То, что у них тоже стараются следовать за этим учением, то они стараются так жить, то Господь благословляет, что они
не больные, но если кто болеет, то они получают, покаяться и получат молитву, они тоже получают исцеление. 아직 주의 종이 없는데도 일꾼들이 그렇게 모여서 뜨겁게 교회를 이루어서 지금은 저렇게 열심히 하나님의 뜻을 쫓아 행하고 Да, у 있습니다. них нет пастора пока, нет, но они сами добровольно, они собрались, и они организовали там церковь. 자, 이재롱 목사님이나 저희 가정이 하나님을 만나기 전 어둠 가운데 살 때는 가난했습니다. Наша семья, наш пастор, да, ну, доктор Ли и наша семья, до того, как мы встретили живого Бога, наша семья была очень бедная. 하나님을 만나지 않고 주님을 믿지 않았을 때는 아무리 착하게 살아도 어둠 가운데 있는 거거든요. Потому что мы были в тьме, потому что мы не верили в Бога. 그러니 질병 중에 고통 당했습니다. И поэтому страдали от болезней 가정의 화평도 깨어졌죠. и разрушало всякий мир в семье. 그러나 하나님을 만나고 주님을 믿은 후 После того, как мы уверовали в Бога, 하나님의 말씀대로 빛 가운데 거하니 после того, как мы поняли, надо соблюдать заповеди Божьи, ходить во свете, 가난이 물러가고 부유해졌습니다. и беда ушла, стала богатыми. 질병이 떠나가고 건강해졌습니다. И болезни никогда не бывает, все стали здоровыми. 가정의 불화가 화평으로 И 바뀌었습니다. вся семья становится мирна. 마음에 소원하는 바가 다 응답과 축복으로 바뀌었습니다. То и просим Бога, Господь, отвечая на наши молитвы. 자, 이것이 빛 가운데 사는 성도들, 하나님의 자녀들이 받는 축복입니다. Это именно есть благословение тех, кто ходит во свете. 그러니 여러분도 이제 빛 가운데 거하심으로 모든 문제가 해결되고 응답과 축복을 받는 성도님들이 되시기 바랍니다. Я умоляю и прошу вас, вы тоже старайтесь ходить во свете, тогда такое благословение будет в вас, в вашей жизни, в вашей семье. Аминь. 내가 빛 가운데 거할 때에 빛의 권세가 따릅니다. Когда вы ходите во свете, у вас будет власти света. 여러분, 빛의 권세, 이 빛의 세기가 다 달라요. Знаете, уровень света, уровень власти света по-разному. 여러분, 등을 하나 켜는 거랑 10개 켜는 거, 빛의 세기가 다르죠? Есть одна лампочка, есть 10 лампочек. Их, как это, свет по-разному, разные. 우리도 하나님의 말씀을 많이 지켜 행할 때의 빛의 권세와 적게 행할 때의 빛의 권세가 다릅니다. Если человек 100% соблюдает заповеди, если ходит во свете 100%, если кто только 50%, у них разница большая власти света. 여러분, 내게 빛의 권세가 있어야 원수마귀 사단을 물리칠 수 У 있어요. вас есть власти света, вы можете убирать по молитве власти сатаны дьяволы. 여러분, 가정에서 물리칩니다, 원수마귀 사단. Вы можете убирать по молитве, убрать такие власти тьмы 내 일터에서 원수마귀 사단 물리쳐야죠. с работы. 성도에게서 물리쳐줘야 되고 Вы 교회에서 можете от 물리쳐줘야 людей, 돼요. от церкви, вы можете этого делать. 근데 내가 빛의 세계가 없으면, 빛의 권세가 없으면 원수마귀 사단 물리쳐도 꼼짝도 안 해요. Но если у вас нет такой власти света, хотя вы молитесь, ну, не получается. 자기 자신이 어둠에 속한 사람은 스스로 어둠의 세력을 물리칠 수가 없습니다. Потому что если человек во тьме, этот человек не может как убрать эту тьму. 어둠은 반드시 빛으로만 물리칠 수 있습니다. Потому что свет только уходит только через свет. 따라서 혹여 죄를 짓고 어둠 가운데 있다면 신속히 회개하고 빛 가운데로 나오시기 바랍니다. Итак, поэтому, если еще вы в грехах или во тьме, вы искренне должны покаяться перед Богом в том, что вы жили таким образом. 그래야 어둠이 떠나가고 문제도 해결될 수 있지요. Тогда от вас уходит тьма и придет свет. 우리 예수님은 참빛이셨습니다. Наш Господь Иисус, Он истинный наш свет. 그래서 예수님 앞에서는 모든 어둠이 물러갔던 И 것입니다. поэтому перед Иисусом вся тьма ушла. 각종 질병과 연약함이 고쳐졌습니다. И по Его молитве люди получили исцеление, исцелялись. 귀신들도 예수님의 명에 순종하여 떠나갔습니다. Даже бесы ушли по Его молитве. 심지어는 죽은 사람도 살아났지요. И даже мертвые воскресились. 인생들의 모든 문제가 해결되었습니다. Кто встречал Иисуса, получили исцеление. И всякие проблемы
проблемы разрешились. 귀가 없어 듣지 못하는 바람과 파도도 예수님의 말씀에 순종했습니다. Даже послушали даже такой ветер, даже, да, шторм. 이러한 예수님께서 나무 십자가에 달려 모든 피를 흘려 죽으심으로 인류의 모든 죄를 대속해 И 주셨습니다. такой Господь Иисус, и Он был распят на кресте и стал нашим Спасителем. 사망 권세를 깨뜨리시고 3일 만에 부활하시어 우리들의 완전한 구세주가 И 되셨습니다. Он через 3 дня воскрес и разрушил полностью власти тьмы. И 그래서 стал нашим Спасителем. 원수마귀 사단은 예수 그리스도 빛이신 우리 주님의 이름 앞에서는 아무런 힘도 발휘하지 못합니다. Поэтому власти сатаны дьявола перед Господом Иисусом нет никакой силы. 이처럼 어둠을 이기신 우리 주님과 여러분이 믿음으로 하나가 되면 주님의 권세가 여러분의 것이 됩니다. Поэтому, если вы стали единым с нашим Господом Иисусом, вы можете иметь такую силу, иметь власть света. 그러니 예수 그리스도의 이름으로 능히 어둠의 세력을 물리칠 수 있고 구하는 것마다 척척 응답받을 수 있지요. И тогда у вас будет власть света. Именем Господа Иисуса вы молитесь, что-то делаете, и Господь обеспечивает 자, вас. 여러분이 주님과 하나 된 증거가 바로 빛 가운데 행하는 것입니다. Доказательство, свидетельство, что вы любите Бога, это есть, что в вашей жизни ходить во свете. 자, 요한일서 1장 7절에 Первое послание Иоанна, глава 1, стих 7. 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 그 아들 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요 했습니다. Так, 7절이죠. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. 주님의 보혈이 내 죄를 씻어주심을 믿습니다 하고 입술로만 고백한다고 모두가 죄사함을 받는 것이 아닙니다. И, Господи, я верю Тебя, прости меня. Это пока не все. 빛 가운데 행할 때에 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하신다 했습니다. Здесь четко написано, если вы стараетесь ходить во свете, иметь общение с Ним, тогда кровь Иисуса Христа очищает вас. 여러분, 우리가 어둠 가운데 거했던 죄인일 때, 주님을 믿지 않을 때 주님을 영접하면 우리의 모든 죄를 사해 주십니다. Но пока мы грешникам не знал Иисуса, то вы приняли Его и получили дар Духа Святого, Господь простил вас. 하지만 주님을 믿고 죄사함 받았는데 또 다시 죄 지어요. Но вы уже приняли Его, вы знаете Его Слово, но опять вы еще грешите. Точно такой же грех. 그럼 우리는 회개하죠. Да, мы покаемся, да? 그러면 죄 용서 받아요. И Господь прощает вас. 근데 또 죄 지어요. Но вы еще опять грешите, только такой же грех. 회개하고 또 구원 받아요. Опять вы покаетесь, 또 죄 짓고 опять грех, 회개하고. еще покаяние. 하나님 뭐라고 하실까요? Что Господь сказал, что Господь говорит вам? 여러분, 부모의 자녀가 있습니다. Есть родители, есть дети, 부모님이 너 나쁜 친구 사귀지 마. и родители сказали, нельзя, что иметь плохие друзей, например. 너 나쁜 친구들과 무슨 약물 같은 거 하고 그렇게 하면 안 돼. Нельзя 가르치죠. курить, нельзя пить, что такие плохие вещи не делай. Так родители 근데 сказали 부모님 말씀 안 детям. 듣고 나쁜 친구가 나쁜 행동을 했어요. И дети не послушали родителей, да? Они сделали плохие вещи. 뭐 어려움을 당했습니다. 학교에서 무슨 정강을 당하든가, И у него была серьезная проблема. Его уволили с школы, например. 아니 무슨 경찰에 잡혀간다든가. Или что-то он сделал, какое-то преступление. Его он взялся и полицию. 근데 부모님이 막 이렇게 열심히 합의하고 해서 또 해결 И 봐줬어요. родители любят своих детей. Они так умоляли и заплатили, потом спасали его. 그랬더니 자녀가 부모님께 죄송해요. 이제는 다시는 안 그럴게요 했어요. И дети там перед родителями сказали, извините, что я так сделал. Я Да. больше никогда не делаю такие грехи. 얼마 시간이 지나지 않아 또 나쁜 친구가 나쁜 행동해요. Но через некоторое время эти дети опять согрешили. 그러니까 부모님이 Точно такой же. 해결해 주셨어요. И родители опять оплатили, спасали этого человека, эти дети. 그랬더니 또 와서 부모님께 잘못했어요. 이제 다시는 안 그럴게요. И 합니다. дети опять искренне сказали, ой, извините, что я так сделал, еще, да, он так опять так делал. 근데 또 며칠 지나지 않아 또 그래요.
Через некоторое время опять он согрешил. 여러분 어떠세요? Если вы родители, как вы думаете? 이게 힘 빠질 일이죠. Конечно, это очень безнадежно. 하나님 용서의 하나님이세요. Есть, конечно, Бог, Он прощает нас. 우리가 철저히 돌이켜 회개하면 용서해 주세요. Конечно, Он прощает нас, когда мы искренне покаемся. 근데 하나님이 보시는데 회개한다고 하고 또 내일 죄 지을 것 같아. Если Господь смотрит, и человек, он кается, но Господь думает, что он завтра опять грешит. 그러면 용서 받을 수 없어요. Что он делает тогда? 자, 회개했다면 Если вы действительно искренне 이제 покаетесь, 다시는 범죄하지 않기 위해 노력해야죠. должны стараться, что не повторять, грешить этого. 다시는 어둠 가운데 살지 않기 위해 힘써야죠. Надо усердно стараться, чтобы больше не жить во тьме. 자, 그럴 때 우리의 죄가 사해지는 것입니다. Тогда кровь Иисуса Христа, в Библии написано здесь, да? Кровь Иисуса Христа прощает вас от всякого греха. 자, 이처럼 각 사람이 빛이신 하나님의 말씀을 얼마나 온전히 행하느냐에 따라 바로 주님과 얼마만큼 하나 되었느냐에 따라 어둠을 물리치는 권세가 능력이 달라집니다. Так что если власть света будет по-разному, кто больше ходить во свете, то получает больше власти света. 사랑하는 성도 여러분, Дорогие возлюбленные наши братья и сестры, 지금 여러분에게 어떤 문제가 있으십니까? ныне, сейчас, какая у вас проблема? 질병이나 연약함을 치료받기 원하십니까? Вы хотите получать исцеление от Господа? 가정이나 일터에 문제가 있습니까? Есть у вас проблема в семье? 시험이나 환란에 빠져 어려움과 고통을 당하고 계십니까? Если у вас проблема всякие, материальные, что ли? 자, 먼저 우리 회개합시다. Давайте сначала перед Богом искренне покайтесь. 하나님을 믿노라 하고 빛 가운데 살지 못한 것, 어둠 가운데 행한 것을 회개합시다. Покайтесь в том, что вы, я верующий, но не ходил во свете, ходил во тьме. 하나님이 내게 질병 주고 시험 환란 주신 거 아니에요. Господь не хочет вам давать трудности. 내가 하나님을 믿는다 하면서 어둠 가운데 사니 어둠의 주관자 원수마귀 사단이 내게 시험 환란 질병을 준 거예요. Вы ходили во тьме, вы согрешили, поэтому сатана дьявол искушал вас. 원수마귀 사단의 손에서 노임받고 하나님 앞에 응답과 축복을 받으려면 어둠의 일들을 회개하고 돌이켜야 합니다. Чтобы искоренять полностью и покаяться в том, что вы жили, ходили во тьме, тогда Господь дает вам новый шанс, новые покаяние, новые прощения. 자, 그러니 이제 환자 기도에 앞서서 먼저 회개하는 기도를 하시기 Итак, 바랍니다. поэтому сейчас я завершаю проповеди. Давайте мы искренне 자, 그리고 покаемся перед Богом. 이제는 어둠의 일을 벗고 빛 가운데 행하기를 힘쓰시길 바랍니다. Итак, вы покаетесь в том, что вы согрешили, вы ходили во тьме, в грехе. И сейчас Господь дай мне силу, 그리고 буду усердно стараться ходить во свете. 힘써 하나님의 말씀대로 순종하는 빛 가운데 거하는 여러분이 되십시오. И вы стараетесь, что ходить во свете, соблюдать заповеди Божии. 그러면 하나님은 약속하신 놀라운 축복을 여러분들에게 부어 И 주십니다. Бог обещает нам, что дает нам благословение, когда мы ходим во свете. 하나님 말씀대로 살지 못한 것을 기억하시면서 함께 회개하는 기도 드리겠습니다. Давайте вспоминая, какие у вас грехи, какие у вас жизни в тьме. Давайте сейчас искренне покаемся перед Господом. 기도하겠습니다. Давайте все вместе 좋으신 помолимся. 아버지 하나님 Господи Небесный 감사합니다. Отец, 아버지 이 시간도 함께 모여 예배하며 Мы 기도하는 все 모든 все 이들마다 вместе 아버지 послушали 은혜와 это 사랑이 слово, 극률함이 함께 проповедь 임하게 하여 Господи. 주옵소서. И благослови 아버지 하나님은 меня, 천지 만물을 чтобы 창조하신 우리 하나님 я 아버지가 получила такое 되시나이다. понимание, 그 아버지는 что, 우리에게 Господи, 좋은 것만 я 주시길 согрешили. 원하십니다. Господь, 응답하고 치료하고 я не 축복하시기를 жил во 원하십니다. свете, я жил во 하지만 тьме. 우리가 하나님을 믿노라 하면서 어둠의 일들을 버리지 아니할 때, Господи, прости 우리가 меня 어둠의 일들을 и дай 행해 мне 나갈 силу, 때 чтобы 원수마귀 사단은 и 여전히 больше 우리에게 не делать 시험, такие 환란, вещи. 질병, И 어려움들을 сделать 가져다 полностью 줍니다. ходить во свете, 우리가 하나님을 Господь. 믿노라 하면서 왜 질병 속에 Благослови 있어야 меня, чтобы я 합니까? получил 하나님을 такое 믿노라 하면서 благословение, Господь, 왜 우리 안에 сегодня. 염려와 근심이 있어야 합니까? Почему 하나님을 у нас 믿노라 하면서 проблемы? 왜 Почему 기도에도 заботы? 응답받지 Почему 못합니까? болезни, 그것은 Господь? 바로 내가 어둠 가운데 행한 까닭이 Потому 없나니 что я 이 시간도 ходил во 어둠의 일들을 тьме. 벗어내게 하여 주옵소서. Господь, дай мне 주님을 силу, 믿고 하나님을 что 믿노라 하면서 усердно 어둠 가운데 ходить во 거하면 свете. 하나님과 사귐이 있는 Господи, 것이 거짓이란 благослови меня, 말씀하십니다. что получить такую 미워했던 것 용서하여 истину. 주옵소서. 11조를 도둑질하는 것 Господи, 용서하여 я не 주옵소서.
주옵소서. давай тебе, Господь, 욕하며 десятину. 싸우고 다퉜던 것 Я не 용서하여 хотел 주옵소서. церковь, Господи. 판단하고 Я 정죄했던 것 не 용서하여 соблюдал 주옵소서. заповеди, Господь. 불평하고 원망하였던 것 용서하여 Господи, 주옵소서. я много чего 기도하지 делал 않았던 грехи. 것 용서하여 Господи, 주옵소서. прости меня, Господь. 안식일을 지키지 않았던 것 용서하여 주옵소서. Господь, я не 주여 соблюдал 이제 우리 тебя, 안에 어둠의 Господи. 일들을 벗어버리고 빛 가운데 Господи, 거하길 сейчас я 원하옵나니 искренне, 주님의 보혈로 우리의 искренне 모든 어둠들을 다시 каюсь, 써주시고 Господь. 철저히 Прости 회개하고 돌이키는 меня. 복된 Дай 성도들이요 мне силу 이제는 больше не 어둠의 일들을 повторять 벗고 эти грехи. 빛 가운데 거하기를 사모하는 Господь, 복된 я хочу 영혼들로 больше 축복하여 любить Тебя. Я 주옵소서. хочу любить Тебя 감사를 больше, 드리며 Господи. 우리 주 예수 Дай мне 그리스도 силу, 이름으로 Господь. 기도하옵나이다. Во имя 아멘. нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. 환자를 위한 기도를 하겠습니다. Сейчас я приведу молитву за больных людей. 여러분들이 아픈 곳에 손을 얹고 기도를 받으십시오. Если у вас есть больное место, положите руку на больное место. 목 디스크가 있으면 목에, Если у вас диск шеи, туда. 내가 뭐 배에 문제가 있으면 배에다 손을 Если у 얹으시고. вас проблема в животе, туда. 자, 그리고 문제가 없으신 분들은 마음의 손을 가지고 가슴에 손을 얹고 기도 받으시면 Если у 되겠습니다. кого есть проблема, то или какая-то просьба, положите руку на сердце. 자, 어제는 어느죠? 드네프로에서 집회가 있었습니다. Вчера я проводила конференцию в городе Днепро. 허리 디스크, 목발을 짚고 오신 분들이 이제는 치료받아서 강건하게 걷고 하나님께 영광 돌리는 간증으로 영광 돌렸죠. Очень много людей получили исцеление. Они свидетельствовали и получили многие от болезней. 또 시력이 나빠서 잘 보이지 않는 눈도 기도받은 그 시로 잘 보여서 간증으로 영광 돌렸습니다. Люди стали улучшение, восстановление зрения, слухи и многие разные свидетельства было. 어떤 아이는 아기인데요, 미숙아였습니다. Был один маленький ребенок, он ненормальный. 그러니까 성장도 제대로 발육도 되지 않는 미숙아예요. Ненормально вырос, да, такой был маленький ребенок. 거기에 더 큰 문제는 아이가 시력에 이제 문제가 У 있어서 него была серьезная проблема 눈동자에 глаза. 초점을 맞추지 못한대요. И он не мог закрывать. Когда он открывал, 얼마나 то он не мог видеть. 불쌍합니까? Не реагировал глаза. 간절히 기도했습니다. Я этого видела. И так я с любовью молилась за него. 기도하고 조금 이동해서 После молитвы он пошел туда дальше 우리 공연팀이 그 с мамой, 아기를 с мамой, да? 안았는데요. И потом одна наша сестра 근데 갑자기 엄마가 обняла его. 소리를 내면서 우는 거예요. И потом его мать вдруг она кричала и рыдала. 그리고 단으로 올라와서 간증합니다. И потом она рассказала таким образом. 이 아이가 눈동자에 초점을 맞추지 못했다는 거예요. У него была такая ситуация. Открытые глаза, он не мог видеть, 그러니까 он не реагировал глаза. 움직임이 있어도 눈동자가 움직이지 않았다는 거예요. То есть не реагировал, не работает 근데 глаза, 지금 что-то двигается. 눈동자가 움직인다는 거예요. И 손가락이 мама знает, 움직이겠다. что вот ребенок сейчас начал видеть. 그래서 그 어머니가 울부짖으면서 И 간증합니다. она кричала с радостью и сказала, 그러니까 что 문제가 있는 시신경을 하나님이 바로 고치신 거죠. и так Господь исцелил вчера. 하나님이 이런 권능의 하나님이십니다. Наш Господь такой сильный, всемогущий. 이 시간 그런 하나님의 역사가 나타날 것입니다. И такие чудеса сейчас происходят, сейчас будет. 철저히 나의 어두움을 벗고자 사모하는 이들, Те, которые уже искренне покаялись в своих грехах. 이제 빛 가운데 살겠습니다 다짐한 이들, Те, которые решили твердо, что я буду жить во свете. 믿음으로 기도할 때 하나님은 어떤 문제, 질병, 기운이라 할지라도 다 치료하십니다. Те, которые приняли молитву верою, 자, Господь сегодня исцеляет вас. 자, 그런데 기도 후에 여러분들이 아픈 곳 치료받았는지 확인하시고요. И после молитвы вы проверите, что вы получили исцеление, улучшение, облегчение. 그리고 치료받은 분들은 단으로 올라와서 하나님께 간증으로 꼭 영광 돌리시기 Те, 바랍니다. которые получили исцеление, пожалуйста, на стену. Выходите на стену 하나님은- и свидетельствуйте, чтобы люди послушали ваше свидетельство. 하나님은 우리를 통해 영광 받기 원하시죠. Господь хочет получать от нас прославление, 하나님이 내 славу. 통증을 치료해 주셨습니다. Он исцеляет вас, вы должны свидетельствовать Ему. 하나님이 내가 잘 걷지 못했는데 치료해 주셨습니다. Ты, Господь, исцели меня, я начал ходить, 잘 보이지 않는 눈을 고쳐 я 주셨습니다. начал видеть. 여러분들이 치료받은 걸 확인하시고 Вы проверите себя, 단으로 올라와서 간증으로 하나님께 영광 돌리시기 выходите на 바랍니다. стену, свидетельствуйте, 그럴 что 때 вы 더 получили исцеление. 온전하게 치료해 주시고 Господь 축복해 주실 полностью 것입니다. исцеляет вас тогда. 그리고 먼저 당부를 드릴게요.
먼저 당부할 게 있는데요. Если у меня есть такая просьба, 여러분들이 지금 속병은 눈에 잘 보이지 치료받았는지 확인이 잘 안 되는 если у 경우가 вас есть 있습니다. проблема внутренних органов, 하지만 치료받아서 오늘 밤에도 내일도 но пока не видно сразу, что вы получили исцеление или нет. Но 치료받은 вы 걸 알 수가 можете 있어요. проверить вечером или домой, и завтра, и послезавтра, что вы уже будете проверить. 예를 들면 내가 위장병이 있는데 잘 먹지 못했어요. Например, у вас была проблема с желудком, вам было трудно перевариться. 집에 돌아가서 이제 내일 여러분들이 식사하시면 확인할 수 Пока вы 있겠죠. получили молитву, пока не видно, да? Но завтра вы покушали, все хорошо, прошло 그리고 всякие боли. 지금 믿음으로 기도받으면 돌아가서 밤에 주무시는 동안에도 아버지는 И 치료하시거든요. Господь, кто получил верою молитву, и сейчас, или завтра, или послезавтра, когда вы готовы, Господь дает вам ответы. 그렇게 치료받은 것들을 확인하신 후 그리고 또 여러분 이후에도 간증해 주시면 И 좋겠습니다. тогда, если потом вы получили исцеление, вы тогда обратитесь к пастору вашему, 근데 뭐- и пастору вы собираете такое свидетельство. 무엇보다 이 시간에 여러분들이 기도받는 중에 통증이 사라졌어요. 그럼 하나님이 치료해 주신 거죠. И сейчас, если вы получили молитву, ваша боль ушла, значит, уже Господь начал действовать. 자, 치료받은 거 하나님께 영광 돌리시길 바랍니다. Так что вы прославите Бога Отца, тогда Господь дает вам полное исцеление и благословение. 네, 기도하겠습니다. Давайте сейчас помолимся. 할렐루야, 전지전능하신 만군의 여호와 하나님, Аллилуйя, Господи, всемогущий наш Отец. 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 Господи, 친히 благослови 안수하여 всех 주옵소서. нас в свою руку, Господь. 믿어지는 믿음을 주옵시고 Дай нам духовную веру. 모든 부정적인 생각과 의심의 세력 물리쳐 И 주옵소서. убери от нас всякие сомнения и 모든 неверия. 시험 환란도 물리쳐 Убери 주옵소서. от нас всякие сомнения, Господи. 머리부터 발끝까지 오장육부, 이 뼈 마디마디, благослови нас, 신경 조직, головы, 세포에 до ног, 이르기까지 все 성령의 внутренние 불로 органы, 태우시며 суставы. 깨끗게 온전케 하여 исцели нас 주옵소서. полностью 목자의 огнем 권능으로 Духа 빛으로 Святого. 두루 행하여 огонь Духа 주옵시고 Святого. 치료하시고 응답하시며 Господи, исцели 문제 нас 해결하여 주시길 полностью. 원합니다. 아픈 곳마다 У нас есть 성령의 불로 проблемы, у нас 템받고 есть 깨끗하고 болезни. 온전케 하시고 Господи, 근본의 빛으로 Ты 역사하여 всё 주시길 знаешь. 원합니다. Сейчас 예수 그리스도 я 이름으로 уверенно 배우노니 원수마귀 사단 крепко 모든 질병 решил, 기년약하면 что 물러가라. я буду 모든 불치, 난치병, ходить во свете. 풍토병도 성령의 불로 Господь, 템받고 исцели 깨끗게 меня 온전케 하여 полностью. 주옵소서. 간건케 하여 주옵소서. Господи, исцели 위암, меня 폐암, полностью. 간암, 유방암, 자궁암, огнем Духа 대장암, Святого. 피부암 등 각종 Господь, 암과 исцели нас полностью. 에이즈, 백혈병, всякие 뇌졸중, раки, 심장병, желудки, 백병, 위장병, печени, 부인병, матки, 고혈압, 저혈압, всякие болезни, 당뇨, давление, 피부병, сахар, 모든 диабеты, 염증과 아버지 온몸의 염증과 всякие 결석도 инфекционные болезни, 깨끗게 치료하여 주시길 인슐트, 원합니다. 말라리아, 소아마비, 중풍, всякие 관절염, местные 말라리, 디스크도 말라리, 온전케 하여 и 주옵소서. всякие заразные 온몸의 디스크야 болезни, 성령의 불로 гриппы, 템받고 깨끗하고 온전을 простуды. 받을지어다. Господи, 각종 исцели нас 위해성 질병, полностью огнем 전염병은 Духа 다 Святого. 물러가라. 아버지 깨끗함을 받을지어다. Господь, 모든 благослови нас 전염병들아 полностью 성령의 불로 исцеление. 템받고 깨끗하고 온전을 받을지어다. огнем Духа Святого, 각종 Господь, 사고 исцели нас 우울증도 полностью. 깨끗하고 온전케 하여 주옵소서. Господи, дай нам 감기, всем 몸살, крепости душе и 독감, телу. 갑상선 질병도 성령의 불로 템받고 깨끗함을 받을지어다. Господь, 모든 исцели нас 열들아 полностью. 열아 물러가라. огнем 열아 물러가라. Духа Святого. 아버지 유통, 두통, 신교통을 비롯한 모든 И всякие 통증을 사라질지어다. головокружения, 온몸의 모든 всякие 통증을 성령의 불로 боли, 템받고 в 깨끗하고 ногах, 온전을 руках, 받을지어다. позвоночнике, 간질, получи полное 자폐증, исцеление. 우울증, 노이레제 등 депрессия, 모든 정신질환도 и, 물러가며 стресса, 마음 안에 어둠아 и всякие 물러갈지어다. психические 빛의 마라 болезни, 마음의 уйти 기쁨과 от нас. 평안이 말지어다. 아버지 Господь, 하나님 ответь на наши 창조의 просьбы 최상의 и 권능을 молитвы. 역사하사 연약한 것마다 Господь, 온전케 하여 주시길 сделай 원합니다. сейчас через 모든 마비된 것도 деяние 풀어지고 Духа 일어나 걷고 Святого. 뛸지어다. Дух 온몸의 Святой, 모든 сойди 마비된 것들아 нас. 성령의 Я 불로 템받고 огнем 깨끗하고 Духа 온전을 Святого. 받을지어다. исцели 걷고 뛰게 нас 하여 полностью. 주옵소서. 눈도 잘 보이게 하여 주옵소서. 귀도 잘 Господь, 들리게 дай 하여 нам 주옵소서. хорошее зрение и 아버지 слух. 또 보이지 않는 눈도 뜨게 И 하시고 보게 слепые 하시고 прозревали, 귀머리도 глухие 듣게 하시고 слышали, 콩으로도 말하게 немые 하시며 говорили, 아버지 잉태 Господь, 축복도 주옵소서. 아버지 благослови 불임도 잉태 бесплодие, 축복을 받을지어다. чтобы 부러진 они 모도 рожали 붙여주시며 своих детей. 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서. И благослови нас 아버지여 всех, 또한 Господь. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 Те, 것도 которые 모든 약물 중독된 благослови, что 것들아 освободились 성령의 불로 от 태워 깨끗게 наркоманов и 하여 주옵소서. алкоголизмов. 아버지 중독된 것들도 깨끗해 И 아버지 온몸을 благослови, 모든 чтобы 세포 они 하나까지 получили 깨끗게 하시서 полное 중독에서 освобождение. 노인받게 하여 주옵소서. Господи, 아버지 죽은 신경과 мертвые 세포가 клетки, 살아나며 восстанови, 죽은 자도 Господи, 살아나게 하여 полностью. 주옵소서. 어둠은 물러갈지어다. 우리 모든 어둠은 всякие 물러가며 сатаны 떠나갈지어다. дьяволы. 모든 더럽고 추악한 Господь, 귀신들아 дай нам 악기도 силу. 다 물러갈지어다. 예수 그리스도 이름으로 많이 원수를 이민은 사단아 нашего 하늘 Господа 공중 곳에 Иисуса 잡은 악의 영들아 Христа. 그의 사자들아 именем 예수 Господа 그리스도 Иисуса 이름으로 물러가며 Христа 떠나갈지어다. приказываю, 이 땅 выйди 약한 сатану и 영, 더러운 дьяволу, 영, 거짓되고 бесов, 간사한 영, уйди от 이간질하고 нас, 미혹하는 모든 어둠들을 снова уйди от 물러갈지어다. нас. 모든 흉악의 결박을 Господи, 풀고 어둠아 물러가라. благослови 빛의 нас, 임하라. дай нам 아버지 하나님 духовный 영육하냐 свет. 강건케 하여 주옵소서. дай 영이 нам 잘 된가 крепости 피곤수가 душе 잘 и телу, 되며 Господь. 강건케 하여 주옵소서. 성령의 불로 템받고 깨우다 огнем 강건함을 Духа 주옵소서. Святого, 어둠들아 Господь, 물러가며 благослови 떠나갈지어다. нас. 믿어진 믿음을 주게
영적인 믿음 주시고 아버지 기뻐하시는 Господи, 믿음의 아들 сегодня 딸들로 дай нам 주의 어둠의 духовную 일들을 веру. 받고 빛 가운데 거하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы жили во свете. 하나님을 믿고 주님을 사랑한다 찬양하며 고백합니다. Мы любим Тебя, Господь, мы прославляем Тебя. 그러나 우리가 하나님을 사랑하는 증거가 많이 Но 부족하였습니다. если у нас нет свидетельства, 교회 나와 하나님을 찬양하고 하나님을 사랑한다 то есть 하였지만 мы не любили Тебя, Господь, 우리의 삶 прости меня, 속에서는 Господь, 아버지 세상을 사랑하고 죄를 и дай нам 지었고 силу, Господь, что любить Тебя 어둠 가운데 и 거한 일들 соблюдать заповеди, 용서하여 Господь. 주옵시고 이제 Прости 빛 меня, 가운데 что я 거하는 복된 согрешил. 성도들로 축복하여 주옵소서. Господи, благослови 주여 меня, 시간을 두루 Господь. 행하여 주옵소서. 성령의 불로 부르짖어 먹고 Огнем 깨닫고 Духа 제발 Святого 너를 сейчас. 발끝까지 뼈마디 Духа 오장육부 Святого, Господь. 신경 조제 Огонь Духа 세포 Святого. 오장육부마다 исцели 치료하여 нас 주옵소서. полностью, Господь. 모든 기관의 병들 속병들 성령의 불로 부르짖어 먹고 깨닫고 всякие 제발 болезни 성령의 внутренних 불로 부르짖어 먹고 органов 깨닫고 제발 получили полное исцеление. 암들 아버지 Огнем 모든 Духа 각정암들아 Святого. 아버지 온몸에 исцели 전된 нас 것을 할지라도 полностью сейчас, 성령의 불로 부르짖어 Господь. 받게 하여 주옵시고 아버지 어떤 몸에 있는 종양들아 성령의 불로 부르짖어 먹고 깨닫고 Огонь 제발 Духа Святого. 종양도 성령의 불로 Огонь Духа 부르짖어 받고 Святого. 모든 혹들아 Господи, 성령의 불로 부르짖어 받고 исцели 깨닫고 нас 제발 полностью. 뼈마디 오장부 모든 질병균들 연약함도 Господи, благослови нас, 통증도 получи 다 полное 물리쳐 исцеление. 주옵소서. 모든 통증가 Господь, 물러갈지어다. благослови нас. 목 디스크, 허리 디스크, 팔다리의 문제, И 아버지 всякие 모든 아버지 позвоночники, диск, 관절염도 온전케 이 하여 всякие 주옵시고 артриты, 잘 болезни. 걷고 뛰게 하여 дай нам 주옵소서. силу. 어둠아 물러갈지어다. 예수 ногах, 그리스도 이름으로 руках. 그러니 악한 어둠들아 물러가며 떠나갈지어다. 빛의 임하라. Господи, 평안과 행복을 благослови 주시며 нас, дай нам 아버지 духовный 모든 свет. 질병균들 연약함들도 깨끗게 Господи, 온전케 하여 благослови всех 주옵소서. нас. 마음의 소원들 기도와 관계도 Ответь на 응답하여 наши 주옵시고 просьбы и молитвы, 아버지 Господь. 직장에서도 머리 되되 꼬리 되지 아니하게 하여 Благослови, 주옵시고 чтобы мы стали 날마다 головой, не 11조가 хвостом. 더하며 물질의 축복 주셔서 Дай нам 11조가 материальные 더하며 감사의 благословения. 조건이 넘치는 축복 주옵소서. Господь, благослови нас, 가정의 чтобы 복음을 мы во 이루게 하여 всем благодарить 주옵소서. Тебя, Господь. 복음을 이룬 가정들 더 아름다운 천국을 향해 Благослови 함께 всех 달려갈 нас, 수 чтобы 있도록 축복하여 получили 주옵시고 благословение исцеления. 성도님들 기도의 능력 주옵소서. Господи, дай всем 믿어지는 믿음 силу 주옵시고 молиться. 천국 소망 Силу 주옵시고 молиться. 아버지의 Дай им 사랑으로 всем 뜨겁게 하여 надежду на Новый 주옵소서. Иерусалим, Царство 주여 Небесное. 많은 목회자님들 함께하였습니다. Господи, сейчас много пасторов здесь. 사역지마다 축복하여 주옵시고 Благослови их, чтобы они 물질에도 축복하여 служение 주옵소서. и благословение, Господь. 능력 주셔서